Давай, калмык. Калмык пекет, блядь. Вместо овцы красивый. Калмык пекет печки, блядь. Это, блядь, снег, нахуй. Я снег уже сколько не видел. Мой снег, блядь. Снег в Ницце. Да, нету снега в Ницце, блядь. Это ебаная петушиная страна, блядь. Петухи, блядь. Французы петухи? Петухи. Конкретные? Конкретные, блядь. Да. Они бизнес, би, блядь. Какие биби? Ну, блядь. Машины, что ли, они? Би, блядь. Они и мужиков, и баб трахают, блядь. Ну, бисексуалы, что ли? Бисексуалы. Биби. Би, блядь. Этот придурок, блядь. Это как его, блядь? Кто? Куценко? Куценко, блядь, Гоша, блядь. Почему он придурок? Он же хохол, блядь, да? Ну и Куценко. что? Не, вообще говорю, с Я не Одессы? знаю. Или откуда? С Севастополя. Не знаю. С Калмыкии. Нет, таких там нету. С Калмыкии. Или с Кемерово. С Кемерово, блядь, тому, блядь, прибьют, нахуй, Кемерово, блядь. Да В ладно. шахту загонят, нахуй. Шахтером Петухом сделают, Да да. нет, петухом. Зачем Куценко петухом делать? Куценко нормально. Да он лысый, блядь. Ну и что теперь? О, вот это охуительный артист. Этот охуительный, он, блядь, прикольщик он, да? Он пиздец прикольщик. Давай шашлык пожарим сегодня. Шашлык? Да? Серьезно? Я знаю где. Что, ты знаешь, где шашлык или знаешь, В мангале? Да, мангал Да? где. Нормально. Да, я знаю где. Я знаю, где в мангале, нахуй. Ну да. Нет, там это. Ты уже на ютубе? Да, на ютубе. Ну. на конкретном? 18 просмотров уже есть. Там ну нахуй. Ну. Этот. Сегодня Бельгия играет с Уэльсом. Вчера Португалия рванула, блядь. Да, пизду это. Поляков, поляки, нахуй, ебаных, ебанутые поляки. А как они хотели? Рональдо, блядь. Нани, блядь. А у они вас хотели. есть в Калмыкии своя футбольная команда? Есть. Какая? Уралам. Как? Уралам. Уралам? Они не Ура, играли. слово произошло от калмыцкого слова Уралам. Ты знаешь это? Да ладно, Клянусь. ты лечишь сейчас. Возьми. Ну, Уралан, он в высшей лиге когда-то играл, там было дело. Блядь, он Спартак, Ну, не- Спартак выебал. Его, блядь, Слуцкий тренировал. Да. Уралан? Да. Нихуя. Конечно. Сейчас он, блядь, этот. Да никто он сейчас, нахуй, сейчас, Сам блядь, тренер, блядь, ушел, сборной России. он ушел уже из России, нахуй. Он не потянул, он съебал. Как съебал. Сейчас он. Слуцкий. Он был. Ну, был, ну, все, он в отставку ушел. Ну куда ему деваться, блядь? Так он проебал, ну, эту Европу, нахуй, провалил, он сказал, что нахуй, пизду. Да потому Не что, хотят блядь, игроки бегать. Да нахуй. потому что, блядь, ему ЦСКА нужно и все. Да. Он, да, тренировал. Давай. Уралам. По белым лужам застелю. Давай. Я люблю тебя, блядь, слезы, бля, буду. Я буду долго гнать велосипед. Золотые купола. Золотые купола. Этот, нет, я тебе серьезно говорю, слово ура произошло от слова урала. Да. Это калмык, да. Бля, вот не... А у вас до сих пор с луков охотятся, да? Нет, у нас Нет? нет. У нас автомат Калашникова. Перешли на копья уже, да? Нет, автомат Калашникова, бля, эти. Есть, да? Сухоюрсы, бля. А верблюда есть у вас? Есть. Двугор, бля. Кэмл. Одногорбый как называется? Кэмл. На. Кэмл. Нет, одногорбый. Кэмл. Не Кэмл, бля. Ну, посмотри на пачке. Но Одногорбый? Да, Кэмл написано. Вино, бля, вкусное, пиздец. Вкусное вино? Сладкое, бля, правда. Да. французская? Да, Хорошо. красное. Что еще есть французского? Все есть французское. Пизда французская есть. Короче, ты свистишь, да? Там на вокзале стоит. А ты этих румынок заебал уже в Сейчас я пиздец ее вот только как Румынку, да? румынку. Она, блядь, на меня говорит, Дракула. Слушай, Дракула. а где эти итальянки? За стенкой у нас? Нет. Нет, а как? Вот, на балкон можно перелезть и все. К итальянкам, да? Да, итальян. Итальяно ферро. Ту-ту-ту-ру. Лошату ми канта. Куда корабль выплывает? Да, ебать. С дома. Из дома, да.
Ты видел такое? У вас есть в Калмыкии такое? Да, у нас, блядь, в степи корабль по пескам хуярит. Видел? А ты вообще интернет видел когда-нибудь? Интернет?